Камера видеонаблюдения с AliExpress. Пока солнце на улице, сделаю видеообзор, вам покажу вот такой вот камерой, как на коробке, модели ее TQ6. Ссылки для скачивания приложения. Здесь видим Search for ICC. ICC приложение, нами всеми любимое. Камера XMI-евская, ICC, ICC Pro, XMI, XMI Pro приложение для отслеживания на мобильных устройствах. Карта памяти на 32 гигабайта, заходишь по ссылке, смотришь, надо больше, заказываешь больше, соответственно, комплект камеры с картой памяти будет на цену карты памяти больше. Можешь без карты памяти заказать свою домашнюю, установить. Небольшая панель видим сразу в упаковочке. Вот такая солнечная панель со штативной резьбой, то есть можем мы ее отдельно ставить от камеры. Кабель, наверное, около 2 метров с разъемом Type-C. То есть уже Type-C везде идут. Далее крепежный элемент для штатива камеры, то есть для камеры и штатива кронштейна солнечной панели. Вот он, пластиковый полностью. Камера бюджетная, но этот пластик рабочий, и работает он и в морозы, и в жару. То есть тут, если ты физически вред ему не причинишь, то будет оно все работать. Здесь изменяется угол, металлическая резьба, прижимная гайка, то есть все по стандарту. Вариант, элементы крепления уже готовые, не нужно тебе бежать в магазин их покупать. Дюбели можно использовать, я лично проверял. Кабель зарядки встроенного аккумулятора камеры именно от блока питания. USB-A и Type-C. Камеру взял домой, подключил ее твоим блоком питания от смартфона 5 вольт 2 ампера и заряжаешь камеру, она тебе скажет, когда хватит. Так, и инструкция прикольная, новая, такой не видел. Wi-Fi камера у нас, только 2,4 ГГц поддерживает. Ну и пошли настройки. Bluetooth. О, вот это уже хорошо. Говорит о том, что у нас подключение камеры к приложению будет наилегчайшим, быстрым образом. Есть вариант такой камеры с 4G модулем. Также в моем случае Wi-Fi. А можешь заказать с поддержкой сим-карт мобильного оператора. Соответственно, будет работать по интернету мобильного оператора. То есть эту камеру в варианте с поддержкой сим-карт мобильного оператора ты можешь установить в поле, потому что камера у нас будет полностью автономная. В нашем случае камера имеет встроенные аккумуляторы вот здесь. Вскроем, посмотрим. И интересное решение, это камера в очень маленьком корпусе. По сравнению с предыдущими, именно автономными камерами со встроенными аккумуляторами, такой же, я вам скажу, что емкости, дальше вскроем, посмотрим, эта камера намного имеет меньший корпус по размерам. Wi-Fi вариант, как ее можно использовать? Да, роутер докупил, такой же Wi-Fi, то есть с раздачей и со встроенными аккумуляторами есть роутеры. Он раздает тебе на территории нескольким камерам таким Wi-Fi. Также он работает через сим-карту мобильного оператора. И у тебя получается полностью автономная система видеонаблюдения. Несколько таких Wi-Fi камер. А одно устройство, роутер 4G, раздает Wi-Fi этим камерам. И ты удаленно на них заходишь из любой точки мира. Вот такой вот вариант, как можно использовать именно Wi-Fi камеру со встроенными аккумуляторами, автономную, плюс солнечная панель, которая будет подпитывать данный аккумулятор. Вот такой еще есть элемент крепления. Все-таки как они продумывают эти все моменты, приятно смотреть, прислушиваются к людям. Крепишь на стену, куда там тебе нужно, и просто камеру набрасываешь. По направляющим, так, все правильно. И здесь защелка такая. Продвигаешь ее и защелкивается. И смотрите, все насколько классно и надежно. Без всякого люфта. Вообще. Все, монолит. Отщелкнул. И камеру забрал одним движением руки. Снял ее. Не надо ничего тебе откручивать. Это остается на месте.
и забрал ее, в каком случае ты будешь ее забирать. Ну, как вариант, извлечь карту памяти, если нужно, хотя можно на карту памяти будет заходить и удаленно с приложения, там ролики забирать. Ну, вдруг тебе нужно или заменить карту памяти, то, наверное, проще будет камеру снять и уже в руках, если она высоко у тебя висит, заменить карту памяти, чтобы она не выскочила, не потерялась. И будешь ее снимать, камеру, в том случае, когда тебе нужно будет, ну, забрать ее, например, домой и подключить, зарядить до 100% встроенный аккумулятор, который находится вот здесь, аккумуляторный отсек. Под заглушкой у нас клавиша включения-выключения камеры самой on-off и разъем Type-C для питания зарядки аккумулятора. Так и написано здесь, 5 вольт. При вот так установленной заглушке и открытом вот этом отсеке у нас получается, что, ну, полностью герметичный разъем получается при подключении, ну, в основном-то подключать мы будем солнечную панель в этот разъем. Хотя ты можешь и в буфере подключить блок питания, если рядом где-то розетка или ты кинул удлинитель. Просто подключил блок питания к этой камере вот так вот кабелем вот этим. И камера будет, ну, автоматически подзаряжать аккумулятор, брать от сети сколько нужно. Зарядился аккумулятор, камера работает дальше. Подсел аккумулятор, опять автоматически включается подзарядка от розетки 220, от блока питания 5-вольтового. И продолжается, ну, вот такой вот процесс. Нету 220, пропало питание, камера будет работать от аккумулятора. Ну, то есть брать с аккумулятора, пока не появится питание и опять аккумулятор не подзарядится. Тут здесь у нас все герметично. Солнечная панель, вот так. Не нужно тебе солнечная панель, просто камера будет работать без нее. Здесь все получается герметично. Вот такое вот простое устройство, многофункциональное. Встроенный динамик, можешь даже удаленно заходить в приложение, что-то в камеру говорить. И есть встроенный микрофон. В любом случае, вот он здесь, нашли мы его. Защитные пленочки. И здесь у нас также ничего нового нету. Алгоритм камеры работы через инфракрасный датчик движения. Камера, если нету движения вокруг, она засыпает. В режим экономии аккумулятора уходит. И движение инфракрасного тепла перед камерой появляется, двигаются люди, автомобили, животные, которые излучают инфракрасное тепло. И датчик реагирует и будет камеру. Камера просыпается, ну и воспроизводит те действия, которые вы ей задали. Писать на карту памяти, присылать вам уведомления, ночью включать белые светодиоды. Что вы поставите в настройках, так оно и будет. В этот раз они поместили той же емкости аккумулятор другим образом и тем самым сделали более компактным кронштейн, не таким массивным, ну и аккумуляторный отсек. То есть они использовали полностью возможность установки аккумулятора вот так вот. Здесь герметичная прокладка имеется, видите, крышка, выштамповка такая, то есть сюда исключено попадание влаги и воды. И аккумулятор у нас установлен таким образом. То есть они использовали именно эту часть, не вертикально у нас получается болванка большая, а вдоль, и как бы корпус камеры используется под аккумулятор. Сборка аккумуляторная, 3 аккумулятора по типу 18650 по 2600 мАч каждый. Такая сборка продается на AliExpress. Отключаешь разъем питания, на липкой ленте приклеен он там, на двухстороннем скотче. Извлекаешь его и меняешь в случае, если тебе это надо. Плата контроля, защиты от разряда, перезаряда аккумулятора также имеется, управление полностью по зарядке литиевой сборки. И также здесь вот именно вот эти кнопки, которые под разъем, и кнопка, которые под герметичной силиконовой заглушкой. Вот они здесь имеются. Также в случае чего плата, просто элементарно отключаются разъемы, извлекается, откручиваются два самореза, которые ее держат, два винта, и она меняется, покупается на AliExpress. То есть это тот конструктор, ну я думаю, что не придется тебе это все, но в случае чего
запчасти, все можно купить. Подключение солнечной панели к камере не обязательно. Это дополнительное устройство, которое в солнечную погоду будет подзаряжать аккумулятор. До 100% с 50 там, или с нуля поднять будет такой солнечной панелью заряд нереально, поэтому рекомендуется сразу перед тем, как камеру вы устанавливаете на место ее, от розетки зарядить аккумулятор до 100%. Ну а камера просто будет подзаряжать в солнечную, то есть солнечная панель будет подзаряжать аккумулятор в солнечную погоду. Установили карту памяти. Здесь у нас все. И установили камеру. Кстати, первое подключение можешь сделать на столе. Здесь, ну, как бы вопросов вообще никаких нету. Включаю питание. У нас есть индикация, за которой мы... Ну, подключение точно такое, как у обычной ICC XMI камеры. Вопросов никаких не возникнет у тех, у кого есть уже установлено приложение ICC XMI, кто пользуется этими камерами. Поэтому просто список устройств открываешь, ожидаем загрузку, все по стандарту. Сделал сброс, зажал кнопка, здесь есть вот reset к заводским установкам. Если вдруг какое подозрение, дальше камера перезагружается, то есть к заводским установкам, если какие-то у вас проблемы возникли, камера сбрасывается. Включен у меня Bluetooth включен на телефоне, жду я сообщение. Ну, никакое пока мне сообщение не приходит о том, что найдена камера по Bluetooth там в автомате, как это происходит с современными вот камерами. Жму плюс тогда. Wi-Fi камера у нас, если у вас будет 4G, то вы 4G убираете. Здесь автоматический поиск домашней сети, но у меня здесь много камер, поэтому мне нереально будет найти. Вдруг у вас одна камера вот и нашла, то кликайте, она будет у вас вот, добавить плюс. Я жму Wi-Fi, далее, роутер, к которому хочу привязать камеру. Если вы привязываете к 4G роутеру, то включайте поиск, ищите, и телефон у вас должен быть подключен по Wi-Fi к тому роутеру, к которому вы привязываете, соответственно, эту камеру. И пароль доступа к Wi-Fi. Показать QR-код камере. Быстро. И это радует. Ждем, пока камера готова. В общем-то, не увидел я подключение по Bluetooth. Может, что-то не то, но, скорее всего, что камера именно... Процесс подключения не новый, а именно старый. Ввожу свой пароль и подтверждаю его, доступа на камеру. Имя можешь прописать, можешь из готовых. Уже существует, я понял. Давайте балкон. Записывать что на карту памяти по стандарту? Тревожная. Или не записано. Видите, постоянки в этой камере нету. Или не записывать, или тревога. Запись только по сигналу тревоги, именно по обнаружению по ИК-датчику. Поэтому постоянку эта камера писать не будет, ты должен учитывать это. Уведомление присылать на смартфон или нет. Присылать. Ищем камеру в списке устройств. Протягиваем список устройств. Камера балкон. Все готово, камера, доступен пакет облачного хранилища. Также можешь сразу зайти, и там тебе будет все, или вот кликнуть сейчас, активировать. Также зайдешь в меню облака, посмотришь, какие тарифы, сколько дней хранения. То есть тот вариант, когда у тебя камеру угнали, а запись с нее сохранилась в облаке, и ты сможешь зайти последние секунды посмотреть. Потому что, ну, как правило, с картой памяти ушла, все, у тебя нет на нее доступа. А в облаке у тебя информация сохранится. Поэтому ради этого, ну, стоит, наверное, с этих камер. Тем более, такие камеры будут установлены в тех местах, где, ну, нет ни розетки, ни интернета. То есть это какая-то глухомань, скорее всего, склады какие-то, гаражи. Поэтому актуально для таких камер будет хранение в облаке. Можешь зайти. Картинка с камеры. Все адекватно работает. Ну, это в домашней сети. Интернет нормальный, поэтому все отлично. Со звуком. Раз, два, три, четыре, 5. Раз, два, три, четыре, 5. Многие, вот я смотрю, пишут:
Эхо у меня, эхо, я проверяю микрофон, эхо. У меня тоже эхо, потому что два устройства рядом, фон получается. Если у тебя отдельно ты удаленно будешь, то у тебя эхо не будет, будет все нормально. Позвонить, какая-то трубка. Нажмите для вызова. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Двухсторонняя связь, то есть можешь передавать в динамик, не удерживая. Не в режиме рации, а там режим какой, интеркома. То есть можешь свободно... Так, на карту памяти уже сообщение по тревоге. Пока нету. Нет, что-то есть. Обнаружено праздношатание. То есть я тут праздношатаюсь, получается так. Световая, звуковая сигнализация при обнаружении человека. Ну, что-то новое. Это уже зашли мы далеко. PTZ, камера ж у нас поворотная, вот, немаловажно. И смотрите, очень шустренько она работает. И это, скорее всего, при средней скорости вращения работы. Индикатор есть, и посмотрим, можно ли его отключать. Камера в SD качестве. В Full HD переключаю. Ну и хорошая картинка. Не помню я сколько мегапикселей. Зайдем, посмотрим. Заряд аккумулятора 88%. И значок карты памяти, что она установлена. И значок качества сигнала Wi-Fi. Также немаловажно то, что у тебя основное нужно тебе, какая нужна информация. Сделать фото в папку смартфона и в короткую запись также можно сохранить в папку смартфона, тут же поделиться. Альбом именно вот он на карте памяти, вот то, что ты сфоткал, он здесь. И можешь забрать потом. Там по календарь открываешь, разные дни, которые ты фотки заходил, делал, все они там, и ты их можешь забирать, потом утаскивать. Так, что у нас? Кликаем по картинке, значки. Ага, я понял. Можешь выключить, включить сирену, то есть и выбрать, что можешь своим голосом записать краткую запись, и у тебя при вот этом действии, когда ты нажал сирену, 30 секунд будет звучать то, что ты посылаешь или записал, или сирена полицейская, возможности разные. Здесь 3 ночных режима, понятно. Нас интересуют пока, давайте, настройки, пароль разрешения, имя устройства, понятно, языки, именно вот, ну, технические языки помощника. Есть смарт-сигнал тревоги. Здесь полностью, ну вот, тревожные моменты. Получать уведомления, обнаружение движения по пассивному датчику, по ИК-датчику. Если мы его выключим, то, ну, то все, наверное. Обнаружение людей, это надо пробовать. Настройка времени обнаружения, то есть по графику можешь включать работу камеры по датчику. Когда нужно, когда не нужно, чтобы, ну, камера будет в режиме сна, себе экономить аккумулятор. Такие варианты есть. Кнопка REC, время записи ролика 10-15, давайте по максимуму 15 поставим. Настройка времени тревоги. Именно вот это время тревоги, звучание из динамика сирены, когда ты нажал автоматом. Настройки сигнала, громкости сигнала, 50% динамик, то есть можно еще увеличить. И вот именно те фразы, которые ты выбираешь, давайте на полную поставим и сразу зайдем, кому это интересно, может нужно кому-то будет. Нифига себе, хорош, отлично, вы что, ну так зайти вот кого-то может, привлечь внимание, камера на складе висит, тебе работника надо позвать, не слышит он, ты как включил сирену и тут же подбегает, слушаю вас, шеф, короче, такое можно поразвлекаться. Так, 100% возвращаем на 50. И здесь какие варианты? Тревога, фразы на английском языке. И The Custom это твое. Ты зайдешь и сможешь записать на прослушивание звук выгрузки. Записал тут что-то 10 секунд или что. И твоя фраза будет звучать вот при этом, когда ты включил. И также можно это поставить сигнализацию по человеку. Когда обнаруживает человека, будет автоматически включаться. Можно поставить, можно не ставить. Аудио-видео настройки. Что у нас здесь? Громкость динамика. Двухсторонняя связь именно без удержания передатчика.
Можно включить, можно выключить. Ну и видео перевернуть картинку, вдруг камера кверх ногами. Кстати, камера кверх ногами также может работать. Смотрите, настольный режим. Вот, отлично. Она плоская, имеет верх, поэтому... И здесь тебе нужно переворот сверху вниз сделать. И тогда камера будет адекватно показывать, вот, установленная вот таким вот образом на столе. Также ты ею будешь управлять, и возможности есть. Ну и зеркально отразить картинку также можно. Настройки света, ночное видение. Или инфракрасное, или полноценное. Это ночью посмотрим. Настройка SD-карты. Понятно, определилась, и можно форматировать. Настройки PTZ. Средняя скорость, как я вам говорил. Ну, тут уже смотришь, нужно тебе высокая или нет. Облако добавить на рабочий стол и обустройстве. Обустройстве вверху QR-код серийного номера. Кому-то нужно поделиться. Аккаунт у тебя есть дома, у родных и близких. По QR-коду можно забрать камеру в другой аккаунт и просматривать ее. Время синхронизировать на устройстве. Да, час разницы, все. Время и дата синхронизировались со смартфоном. То, что нужно нам было сделать. Последняя версия обновления. Можно выбрать с помощью файла. То есть ты можешь файл скинуть, но это если нужно. В основном обновления прилетают, если они есть, актуальные. Камеру установил на улице, в том месте, где у меня в основном камеры по кабелю работают. Wi-Fi сигнал там очень слабый, вон 2 деления, видите. Камера открылась без вопросов и работает в высоком качестве. Ну, чудес не бывает. Начал камерой управлять, и она начинает подвисать. Перевел ее в SD качество, то сейчас с управлением более-менее. Поэтому тут вам сразу вот пример того, что 2 деления, ну, лучше, чтобы хотя бы средний уровень был сигнала Wi-Fi. Тогда камера будет адекватно работать в хорошем качестве. Но если переводить вот в легкое качество, то также можно на таком уровне сигнала камеру отслеживать. Насколько берет, сразу у многих вопрос. Вот по Wi-Fi в том месте у меня такой же сигнал и смартфона. 2 деления, 1-2 деления. Даже у меня смартфон, там пропадает Wi-Fi. Поэтому ты примерно можешь ориентироваться по качеству сигнала Wi-Fi со смартфона в месте установки камеры. Когда ты зашел на камеру, она будет постоянно, пока ты просматриваешь ее, будет у тебя в эфире. То есть в режим сна она переходить не будет. Нормальная картинка за такую камеру, за такую стоимость, и именно за вот такой вот вариант, когда камера со встроенным аккумулятором, то это нормальный вариант картинки. Звук тут высокого качества как бы априори не может быть, потому что камера как бы автономная, рассчитана на экономию аккумулятора. Все кнопки здесь, то есть тревогу можешь вызвать, там управление, также вот джойстик. Так управлять камерой отсюда. Кстати, немного она вот поработала, прогружается в сети, и уже в высоком качестве меньше торможений появляется. Ну, желательно, я же говорю, качество на месте ставить, где хороший Wi-Fi будет. Камера добавилась на видеорегистратор. XMI-евский видеорегистратор у меня также подключен к этому роутеру, к которому я подключил камеру по Wi-Fi. На свободный канал картинка с камеры. Можно, наверное, еще и зайти, думаю, что в настройки. IP-камера, да, все, серийный номер, все эти моменты можно посмотреть. IP-адрес внутренний. Давайте по компрессии. Заодно мы узнаем характеристики по камере. 4 мегапикселя камера. Формат сжатия 265-264. Число кадров 12. 24. Если применить, поставить. Зайду сейчас через компрессию на видеорегистраторе на канал, на который я камеру привязал. Нет, 12 кадров в секунду. Ну, такой вот вариант камере. Качество поставлю записи прекрасно. Именно на жесткий диск видеорегистратора. Если уже по тревоге... Нет, машина. Нет, просто так попробовал. 17. Обнаружение людей стоит. Возможность включать и с видеорегистратора именно выключать эту функцию на камере. И тогда, по идее, я могу поставить запись на 17 канале. Так, настройки.
Настройки записи, 17 канал. Могу поставить, выключить постоянку, оставить обнаружение тревога. По идее, по людям, или как там она, не знаю, как она будет сейчас с этим справляться. Будет включаться запись на видеорегистратор. Камера также и на смартфоне с приложения. То есть я взял смартфон, пошел куда хочу и камеру отслеживаю. Также будет вести запись на видеорегистратор с камеры. И также вот на смартфоне удаленное отслеживание. С видеорегистратора также можно с его приложения отслеживать эту камеру, ну, вкупе с другими камерами, которые привязаны к видеорегистратору. Подключил к камере солнечную панель. Вот видите, значок идет, стоит зарядки, и зарядка идет 89%. Посмотрим, сможет ли в короткий вот осенний день солнечная панель поднять хоть на чуть-чуть емкость аккумулятора. Управление камерой также можно с видеорегистратора делать без всяких вопросов. И так вот, про скорость, то, что я вам говорил, очень шустро в среднем положении все это работает. Солнце светит сейчас прямо в камеру, поэтому картинка может быть не совсем адекватная. Камера, экспозиция есть, автоматическая работает. Камера уходит в защиту от солнечных лучей, немного меняет картинку. Ну так, картинка среднего уровня, но это аккумуляторная камера, вы должны это понимать. Здесь все сделано для того, чтобы оптимизировать и сэкономить аккумулятор. Вы должны понимать, в данном случае, когда камера подключена к видеорегистратору, она постоянно в онлайне, она не выключается, не уходит в режим сна. Она постоянно мониторит, потому что на нее есть запрос видеорегистратора. Тут нужно уже выбирать, подходит так, можно, как я вам говорил, сделать ей автономное питание, блок питания подключить, и чтобы он подзаряжал камеру, и она быстро не разряжалась, потому что когда постоянно она будет в онлайне, понятно, что аккумулятор будет намного быстрее садиться. Если нужна чисто автономность, вот работа с приложения, там по тревоге, кто-то прошел, она проснулась, не ходит человек, камера экономит аккумулятор, спит. Поэтому вариант подключения чисто со смартфона, без видеорегистратора. Ну, походу камера засыпает все-таки через какое-то время. Вот сейчас зайду на приложение, попробую ее разбудить, потому что, да, в режиме сна вот она находится. Вот. На списке устройств видно, что sleep. Активирую я ее, пробуждаю. Да, одновременно открылась камера на смартфоне и на мониторе видеорегистратора. Смотрите, солнце все-таки, хоть и осеннее, но активное, и 98% показывает уже заряд аккумулятора. Ничего себе, то есть подгоняют они солнечные панели так, что они уже не просто числятся для комплектации, что вот солнечная панель, типа для заманухи, а они реально рабочие и заряжают вот эти вот аккумуляторы, даже вот в холодное время. Ночная картинка с камеры сразу по аккумулятору, это интересная тема, сейчас работа именно камеры, аккумуляторов в соответствии с солнечной панелью. Зарядила, что я видел максимум 99%, это я среди дня заходил, камера целый день работает, не отключал я ее. Одно, что я сделал, я ее с видеорегистратора, с канала удалил, чтобы она полноценно работала, ну как она должна работать, а именно экономный режим, засыпание и просыпание по людям, по движущимся там автомобилям, по этим моментам. Вот до 98% солнечная панель за вот этот короткий период подняла камеру. И, кстати, солнечная панель заряжает, уже солнце зашло, просто на улице еще светло. Вот 5 вечера было, сделал я скриншот, заряд еще идет. Но понятно, что это уже малоэффективный заряд, но все равно панели солнечные делают так, что они эффективны, не как раньше, чисто для галочки. Ночная картинка беспроблемная, также в камере. Такой есть возможность цифрового зумирования именно с приложения. Что еще? Давайте повернем в другое место ее. Шустро уже так. Но все равно, вот смотрите, Wi-Fi. Сигнал Wi-Fi, посмотрите какой. Одно деление, самое первое, самое минимальное. Поэтому вот так камера и выделывается. Будет хороший Wi-Fi, будешь смотреть камеру в хорошем качестве и
без вот этих вот проблем. Но я вам показываю, как вот тестовый режим, уже ее туда поместил, присылает уведомления постоянно. То есть не обязательно заходить, уведомления приходят постоянно, что камера вот фиксирует там людей, автомобили. Вот за все время 18 и пошло. 17 за целый день. Куча всяких моментов. 14, 13:00, 12, день, вот. Все есть. На карте памяти все есть. Смотришь, кликаешь, прогружается. Опять же, доступ до камеры напрямую вот это вот зависит от качества интернета. В том месте, в месте установки камеры. От качества Wi-Fi сигнала. Датчик работает, ну вот я вам скажу, что метров 10-12 это точно. Можно просматривать с карты памяти или же переключать на облако, если у тебя облако активировано и на нем что-то есть сохраненное. Со звуком можешь просматривать, тут проблем нету. И одновременно ты можешь уже и скачать ролик. Вот он загружается в папку, именно в приложение. А потом ты можешь забрать его в галерею телефона и уже делать с ним что хочешь. Редактировать, присылать кому-то. Загрузка также, скорость загрузки зависит от качества Wi-Fi в том месте. Ночные режимы, давайте на лампочку жму. Настройки ИК света ИК полноцветная. Включит она. Вот, да, перешла в цветную картинку, цветное изображение и задействовала белые светодиоды. Ну, тут не стоит рассчитывать на что-то мощное, потому что камера аккумуляторная. С небольшой высоты подсветить что-то можно. Повернуть туда-сюда, когда адекватная будет сеть, связка с камерой. Как прожектор будет камере также возможно. Или же невидимый режим инфракрасный. На сегодня все. Вполне таки хорошая камера. Показал я вам тест ее на минимальном сигнале Wi-Fi, если вот фокусируется, видно камера. Она работает. Терпимо. Но на хорошем сигнале она будет работать у вас отлично. В самом хорошем качестве. Камера продается в Украине. Кому такая нужна, заказывай по цене Алиэкспресс, отдам тебе. В Телеграм заходи, там держу с вами связь. И в Инстаграм, в ТикТок подписывайся, там видеоанонсы. Увидишь раньше и сможешь камеру перехватить, забронировать, если она тебе такая будет нужна. Всем удачи, до следующих видео.